Яблоки, рыба, два гудчика купил, кошкам корм купил, календарь купил. Ну, скупился вот на пару дней. А это мама попросила что я ей купил. <реклама> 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 на восточном шопотах генератор. Там, ну, чтобы телефон зарядить, если внутри заряжаешь 15 гривен, на улице 10. И только за ним следить надо. Там дрова есть, немного угля есть. Ну, пока тут теплая погода, мы не сильно топим. И так вот выживаем. Бывает, что вот э, кто-то просит там помочь что-то там. там. Ту сотню или 200 гривен там за помощь заплатили все. Куда выезжать? Кто нас там ждет? Ждуны, не ждуны. Кто это вообще придумал? Ждуны. Я гражданин этого города. Я здесь родился, я здесь и сдохну. При, прикрыты просто. Их открыло. Куда? Все, все, что он, ветки сухие, можно видеть, поп попиленные уже. Или вот клены, которые дикими растут, которые не сажали, они дикими кустами растут. Вот это их рубаем, а что делать? Тот. На поселке я договорился, у хлопца часть угля беру и с углем потихоньку. А, больше ничего не получается. Ну, иду до источник за шахту туда. Пару километров, может. Ну, от моего дома. А здесь не знаю сколько. В принципе, можно пить, да. Ее пить можно. Ну, и все равно какой-то осадок есть. Я в многоэтажке этажке живу. Печку топим. Там есть печка. Ну, я сейчас нормально все. Ну, взяла эти крылышки, и я их это, кормлю, а другой раз и кашу, забыла сегодня кашу взять. А так литровую банку каши все время дают, вот там все время кормлю. То, вот они собаки мои. Да очень много. Если бы только привезли корм просто, чтобы это самое можно было рассыпать. Это ж корм они не привозят. Не ездят волонтеры с кормом сюда? Нет, нет. Никола не бачила? Нет, никогда не это самое. Но тут магазин есть. А вот, ну, на, на продажу. Говорите, чтобы уезжали, а куда ехать? Уже не знаю, куда. Сестра уехала, у меня ни матери, ни отца нет. Понимаешь, родич. Вот так, гонзатку. Вот. Все, помогать. Ну, заезжаешь и помимо этого еще и... У нас же в Мирнограде есть места, где есть связь. Люди выходят на связь, мой контакт есть у всех, передают друг другу. Бывает такое, что за день поступает по 6 заявок, приходится передавать это и Белым Ангелам, и Денису Христову. Бывает, что вот так вот там неделя, никто ничего не просит. Ну, у меня еще такие миссии, есть люди, которые позабывали даже фотоальбомы свои, они ключи высылают, и я еду им, стараюсь их забрать. Випадки евакуації бувають тільки ну, такі поодинокі, коли десь після обстрілу зруйновано житло, тоді подекуди люди ну, зголошуються поїхати в евакуацію. Ну, здебільшого залишаються люди літнього віку. Іноді кажуть, що ми тут народилися, все життя прожили і ми тут і помремо. Здебільшого обстрілюється це південна, південно-східна частина міста, так званий район 5-6. Там кожного дня обстріли. Але вже рахувати їх і визначати, де саме, це вже неможливо. Туди їздять тільки військові. Але, на жаль, там ще залишається небагато, але залишаються люди, які там ще проживають. Thank you.